Вот он, водопад, Медвежья пещера. Ладно, завтра днем снимаем. Смотрите, какая синяя вода, по-любому она еще холодная. Positionals. Вот это волна, блядь. Начало нашего маршрута на Атыш. Водопад Атыш. Находится он у нас в Башкирии. Сейчас проверим все агрегаты, колеса, буханка на 33-х нортеках и 2 УЗ двигатель 235 лошадиных сил на full тайм. Ну и Хантер наш на военных мостах, 36-е, белочки. Двигатель родной. О, какие мы колбаски набрали. Смотрите, друзья. Колбасеры. Вообще колбаски, да? Собачка у нас в поездке. Что надо делать? Тропы, динамики, Т+, как всегда. Что так делать? Назад? Все, там назад сейчас дернем, ну. Не верю, да. Здравствуйте. Привет, что вас приключилось? Да, сейчас застряли, сейчас будем вытаскивать друг друга. Вы чё, как у вас поездка? Хорошо все? Классно, вообще молодцы. Прикольные квадрики у вас, мощные. Все, отойди. Смотри, какие широкие колеса у нас достали. На сегодня первая динамика. Смотри, как он пилит, да? Ништяк. Да, еще, да. Прям
Вперед! Вперед! Динамику намотали. А да, еще вперед! Ну, белки, конечно, ребята, решают здесь в такой колее в лесу. Сами видите, что здесь творится. Немножко объездочка, новый маршрут. Да, блокировки решают. Реально, блокировки подключили, сразу поехал. Буханочка без блоков, к сожалению. Ни хрена себе, движок решает, блокировки не нужны. Ну, все, наверное, этот мостик знаете. Не буду про него рассказывать. Все по нему едут и проезжают. Но иногда нет, если деревенские не делают. Иногда тут такая жопа бывает, когда эти бревна разваливаются. УЗ. 2 УЗ, ребята, буханочки, это вообще сила. УЗ. Выхлоп оторвали. Ехали до водички, до Лимызы. Шкуродерку проехали. Водичка хорошенькая. Прохладно. Думаю, не знаю, даже искупаться, что ли. Самое ужасное на маршруте это вот такие вот смертельно опасные ребятки, вот такие вот летающие. Они просто облепят, живьем утащат.
я промок. Намочил меня. УЗ мочить нельзя. Что тут такое? Но здесь мы, наверное, не залезем. Ильяс, тут вот по пояс. Ништяк. Вообще круто. О! Охренеть просто. Вот Буханыч дает вообще. Щет. Глинка. Блокировки не включил, что ли? Ё-моё, поторопились. Раздатку выбило. Жесть просто. Вот он здесь, конечно, распилил. Было вот здесь вот блокировалось. Айда, Ильяс, подъезжай. Спасение, эвакуация Буханыча. Ну здесь, да, здесь клиренс решает, конечно. Двигатель здесь никак не справится. Да и тем более блокировочки еще нужны, чтобы проходить такие моменты. Ну и после 36-х в белках тут на 33-х нечего делать. Здорово вообще. О, стропа порвалась. Офигенно. Т-плюс, это что такое? Не выдержала. Попросим возврат. Да не, шучу, это расходный материал. А, завяжем? Ничего не пробило? Чуть, Вообще там пустота как бы. чуть-чуть замяло, смотри. Охренеть. Первый раз, конечно, на мой на этом УАЗике рвем стропу, динамику.
с такой стропой лучше подальше ходить. Эвакуация успешная. А теперь посмотрим, сколько мы чиркнули здесь. Классно. Психанул Ильяс. Буханыч тоже чуть-чуть дал просраться. Тихо, тихо, тихо. Ямка такая, подъем. Раздатка вылетела. А вот наш. Включай лебедку. А перемотаем чуть-чуть. Сейчас еще бухач надо вытащить. Вот какая идея проехала. Что ты? Да, салават, Игорек. Нет, назад, назад. Ну можно назад. Ну и как всегда, здесь на въезде на Атыш такой пизняк. Все не могут разъехаться, все застревают на этом маленьком участочке.
Сейчас бы ДТП было, да? Вот, вывез. Стой, стой, стой! Намотала? Нет, тебе назад надо сначала. Намотала, Дина. Она дальше. Эвакуация Буханыча прошла успешно. Наконец-то мы добрались. Немножко порубились на въезде. Ну, это как всегда. Здесь все так разложили маленький лагерь, палатку. Нарезали мясо. Сейчас будем жарить шашлык. Медвежья пещера, да? Эра пещеры. Красотища здесь. Только света маловато. Если бы сюда люди не приезжали, скорее всего, здесь бы были берлоги медведей. Как здесь страшно. Ничего не видно, конечно. Днем надо завтра днем снимаем. Смотрите, какая синяя вода, по-любому она еще холодная. Иляс, ты нырять будешь до упро? Не. Вот он, водопад, Медвежья пещера. Очень красивое место у нас в Башкирии. Вода ледяная. Покидаем наше прекрасное место Атыш. Дождались, пока уедет весь отдыхающий лагерь. Тихонечко сами.
так, сейчас дернем. Сейчас, подожди, еще разочек. Должен же я ее колесами перекидать. Ты почти ее выкопал уже. Не, похоже, я... Це Буханича. Ну вот, чуть-чуть буквально можно было этот. Буквально блокировочки немножко не хватило. Литые диски. Ребята, приезжайте на Атыш, мутите себе вот такие диски крутые. Побольше разгончику. Сейчас должен выйти. Жесть. Это было супер. Можно я матом скажу, напикать? Ебать там урод! Сейчас Буханыч шлепнется. Аккуратненько. Вот это волна, блядь! Блокировка не получилась. Сейчас вроде врубилась.
Андрюх, ты новую колею распилил там. Вообще жесть. Мостами сел походу. Да, все, мосты. На мосты прям все.